В Керчь приехал ревизор. Ведущая программы Ольга Фреймут и съемочная группа нового канала приехали в город вчера. Уже сегодня ревизор устроил проверку заведений в центре Керчи. Вы счастливы, что у тебя всегда были деньги на другие рестораны. Вчера вечером приехали и посмотрели, вас так чисто. Вас что, штрафуют, забрут, или как? В чисті вулиці, улице. И людей немає. все порядні сплять спят после девятой. Ой, у нас такая знімальна группа, и такая физически подготовленная. У нас Сашенька, как кулаком по столі стукнет, то может штукатурка сыпаться. У нас все підготовлені кто словом, кто физично, можем за себя постоять. Первым рестораном, где Ольга Фреймут провела ревизию, стала «Гранд Веранда». Администратор ресторана Максим рассказывает, ревизию в заведении устроили тщательную. Проверяли и гостевой зал, и барную стойку, и кухню. Ну, пришли как обычные гости, то есть зашли, выбрали стол, то есть наши официанты проводили зал, посадили за столик, то есть, если интересно, вот прям за этим столом она у нас сидела, заказала себе салат, как бы кофе, попробовала, соответственно, то есть, ну и пошла ревизия нашего заведения потом уже. Начала делать ревизию по залу, то есть это чистота, соответственно, столов, по низу, интерьер, полочки, ну, в общем, все углы, куда можно было достать как бы самые высокие места, соответственно, тоже проверяла. Ольга Фреймут отметила, что съемочная группа пробудет в Керчи столько времени, сколько будет необходимо. Какие заведения проверит ревизор и какие оценки поставит, можно будет узнать после выхода программы в эфир весной следующего года. Знаете, я как принимают? Знаете, как-то очень Так посмехаете Такие... Наляканье. Наляканье. Не такая историческая посмешка, но але... Ну ніхто в спину не виганяє. Саша і Сережа поки що ще не биті, бо переважно вже в цей момент одного або іншого є по синцю. Я не розумію, чому, але місто Керч, ніби невеличке місто. у Вас 120 з гаком тисяч населення проживає. Але така активність, якщо подивитись на Фейсбуці, то місто найбільше припрошувало приїхати. Тому всі побажання, або майже всі, будуть так чи інакше виконані. Спасибо.